Друзья, всем ассаламу алейкум. Хотел бы рассказать о такой проблеме, как свист зеркала с водительской стороны. Тоже много видел обзоров. И там рекомендуют заклеить скотчем. Сейчас я заклею вам. Вот где этот квадратик. А потом расскажу, помогло или не помогло. Свист реально, едешь по городу, 60 км в час присутствует. Многие клеят вот сюда вот двусторонний скотч, потом загибают зеркало и здесь еще наклеивают. Но это уже колхозный тюнинг. В принципе, вот такой скотч. Сейчас сюда наклею, как бы снизу его видно не будет. Потом вам расскажу, прошла ли проблема или нет. Ну что, друзья, в общем, я отъездил целый день. Свист реально пропал. Вот так вот я приклеил. Его даже не видно. Так что никакого колхоза нету. Сразу же сделал с пассажирской стороны. Тоже вот так вот приклеил. Его как бы не видно со стороны. Зато свист реально пропал. Так что чем смог, тем помог.